30 августа 2023 года, 11 часов утра. Уголовное дело Toyota Highlander 3.5, двигатель ФКС. Диагностика официалов Toyota Центр. Жалоба: стучит гидрокомпенсатор. Звук гидрокомпенсатора. Перед приобретением машины человек заехал на Toyota Центр на диагностику. Там продиагностировали, сказали гидрокомпенсатор, и человек после этого купил машину. И теперь что они посоветовали? Вот диагностика. Рекомендации: стучат компенсаторы, попробовать заменить масло. Масло выше уровня максимума. Это тоже влияет, сказали. Ее тоже выставить на уровень. Поддон ДВС замята, ее выровнять. Свечи зажигания замена. Воздушный фильтр замена. Компрессия 11. В общем, в итоге они человеку сказали, что это только гидрокомпенсатор. И вот какие-то диагностические непонятные какие-то на английском все листы. No yes, X крест. И в общем, как я говорю, это уголовное дело на Toyota Highlander. И человек поверил на их диагностику, и теперь он попал, купив вот такую вот машину, друзья. Давайте дальше посмотрим, выясним, что у него там стучит, друзья. Подожди. Так, ребята, у нас Toyota Highlander, новый двигатель 2 GR ФКС. Как слышите, как будто гидрокомпенсатор стучит, да? Машина была на диагностике в Toyota Центре. Человек только купил, и перед покупкой он заезжал на диагностику в Toyota Центр. Там бумага у него, там стопка бумаг в салоне. Там порекомендовали масло поменять, масляный фильтр поменять, поддон скрыть, маслоприемник почистить. В общем, порекомендовали. Фильтр не смогли поменять, где-то там на маслозамене не смогли открутить. Я думаю, возможно, ее вообще не меняли. Просто меняли тупо масло, а фильтр не меняли от того, что она не откручивается. И сказали, после этого пройдет вот это стуканье. Возможно, говорят, это гидрокомпенсатор стучит. Но мы так не думаем, друзья. Потому что здесь как будто бы стучит уже шатун, когда оборотку поднимаешь. Сейчас послушаем, давайте вместе с вами. Леха, пойдем. Теперь надо определить, это какой цилиндр стучит. Сзади мне так. Держи. Они чуть-чуть пропадает, да? Все не пропадает, на это пропадает. Все, это двигатель, ребята, такой же одноразовый двигатель, как на Camry 2.5 в 70-м кузове. Двигатель почти новый. Пробег какой там? Пробег, Ури. Пробег. $93 000 пробег на машине, друзья. Совсем новая. Смотрите, глушитель, болты, все это новое. Смотрите, нигде подтеков нету. Вон бирки, этикетки. И она вот так вот стучит, друзья. Одноразовый двигатель. Слышно, с поддона стучит снизу. Вот отсюда. Ближе к коробке. Она даже на холодную стучит. Если газу дать, на холостом не стучит. Пробег 93 000, 94 уже. Вот она сейчас не стучит.
Ну, газ дам, слышно стук шатуна. Вот. Особо еще сильно не настучала. Сейчас еще можно спасти ее. Возможно, только вкладыши поменять, все, можно дальше будет ездить. А если ее поездить, достучать до самого коленвала, чтобы там стереть все вкладыши, все уже, коленвал на мусорку, ребята. Ну все, друзья, мы диагностику закончили, машину забирают, будут решать вопрос с продавцом. Продавец в таком состоянии продал машину, ссылая, что это просто гидрокомпенсатор стучит. Но оказалось, что это не гидрокомпенсатор, ремонт это дорогая, двигатель еще дороже, поэтому они решат между собой и потом, возможно, приедут, возможно, не приедут. А вы дальше подписывайтесь на канал, смотрите предыдущий RX с такой же двигателем, вот смотрите, добавлю, у нее была такая же проблема, где она шатун также застучал и блок пробила. Это их слабое место, это немножко проблемные двигатели. Да, они даже до 100 тысяч не уверенно будешь ездить на этих машинах. Ну все, друзья, всем пока, Вот всем тебе, удачи. вот тебе и новый двигатель.